Всем привет, девочки! Сейчас мы будем делать лекарство от кашля, народное. Для этого нам понадобится мед и редька. Отрезаем крышечку у редьки и выковыриваем внутренность. Ложим в кружечку и ложим внутрь мед. Мед должен быть чистым, потому что не будет эффективно, если он не будет чистым. Дальше накрываем крышечкой и ждем 24 часа. Когда пройдет 24 часа, у нас станет самое хорошее лекарство от кашля. Моей маме оно очень помогло. Советую всем попробовать.